Так, ребята, мы находимся в Подмосковье. Здесь мы приехали облицовать камин. Камин думали облицовать таким клинкерным кирпичом, но потом переиграли как-то. И теперь у нас будут здесь слэбы. Вот наша задача снять, зашлифовать, подготовить. Сюда устанавливаем термостойкие подрозетники под телевизор. Вот. Грунтуем и облицовываем, как в нашем стиле. Поехали. Так, на данный момент демонтировали клинкер, огнеупорные вот подрозетники поставили. Сейчас кабеля заправим сюда и уже, получается, начинаем грунтовать, обеспыливаем и грунтуем. Дальше приступаем непосредственно к раскрою керамогранита. У нас будет здесь под 45 градусов запилы. Вот. Работаем. Так, сейчас подготовили первый лист. Это пойдет. Все подготовительные работы завершены. И сейчас у нас первый лист уже с двух сторон. Зарисовку сделал. Будем клеить и уже дальше пойдем. Первый лист уже на своем месте. Сейчас наша задача протрамбовать и посмотреть уровень, чтобы с этой стороны, с той стороны везде у нас был уровень, потому что как ровно мы положим вот этот лист, так и у нас пойдет вот этот лист и этот угол. Это вот от этого зависит. В принципе, там пару миллиметров неровности есть по этой части, а торцевая часть немного чуть-чуть завален вот наискосок получается. Вот снизу мы поставили упоры. Это просто у нас профиль закрутили в трубу. То есть тут профильная труба идет снизу, каркас. Вот мы туда закрутили и у нас вот на этом и держится.
Так, мне нужно сейчас проверить, чтобы у нас с этой стороны плитка нормально зашла. И с той стороны, чтобы, в принципе, все нормально. Сейчас я замеряю, режем и уже клеим. Необходимо каждую плитку так протирать. Это простые действия, которые спасут вас от передела. Здесь пыль создаст пленку, которая не даст приклеиться очень нормально. Ребята, смотрите, здесь у нас угол запилен больше, чем 45 градусов, острый максимально, чтобы мы могли забить плиточным клеем весь шов. Тогда при ударе вообще локти будут ломаться об эту угол. Поэтому качество. Ребята, здесь, видите, со шва у нас идет прям течет плиточный клей. Это так необходимо для того, чтобы угол был плотным в клею заполнении, да, 100%. Вот. Теперь наша задача склеить, скотчем потянуть, да, и снять лишний плиточный клей. И потом уже завтра будем формировать наружный угол двухкомпонентным клеем эпоксидным. Сейчас я буду подготавливать в ту сторону, пока брат у меня здесь почистит, подготовит все. И к этому времени другая сторона будет готова. Ребята, время уже 7:30. Мы только закончили верхнюю часть камина. Вот. Теперь у нас остаются вот такие кусочки, которые чуть-чуть не пошли не по плану. Заказчики хотели, чтобы вот этот был с одного листа с переходом рисунка. Но у нас так не получается. Так как высота здесь 42, здесь еще 23 сантиметра. А один лист у нас остаток остается 49 сантиметров. У нас здесь должно быть 65 минимум. Поэтому решили вот это два куска. Один сюда, второй вот наверх положим. Потому что больше вариантов нет. Им надо было заказывать 1,5 на 3. Вот. Также вот эти две кусочки мы один направо, другой налево попустим. Но они будут у нас здесь переходом рисунка. Что не сделаешь ради заказчиков. Вот такой вот план у нас.
Здесь мы делаем, сейчас убираем все малярные ленты. Также вот здесь упор убираем. Сейчас вырезали отверстие. Также под вентиляцию у нас сверху есть и снизу воздухозабор. Вот мы должны их вырезать и потом уже приступим к затирке. Камин получился вот таким. Мне очень нравится вот такая плитка, потому что смотрится такой нейтральный, не черный, не белый, не серый такой. Вот. Сейчас наша задача максимально хорошо закончить затирку, потому что у нас все швы минимальные, они 1 мм. Когда делаем такие швы, у нас получаются углы очень эстетичными, так как меньше будет затирки. Так вот, друзья, завершающий этап. Последние штрихи остаются тут. Доделываем затирку и все. Так, друзья, завершили облицовку очередного камина. Последним этапом у нас была затирка наружных углов межплиточных швов. Вот по затирке сделали отдельное видео для вас. Выйдет после этого видео, посмотрите. Вот, что могу сказать, вот мне кажется, будет это центром дома, где будет собираться в уютном маленьком кругу. Вот. Здесь будет кронштейн и телевизор. Вот на этом всем спасибо. Если хотите облицовать, у вас есть такой камин и хотите облицовать крупноформатным керамогранитом, обращайтесь к нам, сделаем.